Если эти ребята, кому не мешали? Подожди, сидели в этой палатке, и они были в чем-то виновны, почему по закону их не привлечь к ответственности? Почему? А вот так вот расправиться? Никто не сделал для сепаратизма в Украине больше, чем Технобок, Фарион, Турчинов и Яценюк. Вместе взятых. Никто, никакой Путин. Что Путин тут сделал? Да? Где вы видели голландца, который сказал, мы голландцы, number one? Нет. Никто не кичится, все просто живут и уважают интересы друг друга. Здесь это специально разожгли. Ну, конечно, специально. Понимаете, но на меня 25-й кадр с Америки, из Брюсселя не действует. Если бы мой сын погиб тогда, все, я заканчиваю. я бы тут не был. Я бы их сам лично перестрелял. А со скольки вы уже здесь? Ну, я с 9. С 9. И что, обещали, что будет? 10, говорили 8, а тут сказали в 10. Забудьте. А сейчас сказали, можете и не ждать. Получается, что мы люди второго сорта. С нами никто не считается, наше мнение не считает. Скажите, а с какими чувствами вы здесь сегодня? Что вы Я хотели выразить? Я выразить, я поклониться ребятам, нашим героям, вы понимаете? Настоящим ребятам, которые не за 2 гектара земли воюют. Понимаете? Вот что я хотела выразить. Поклониться, попросить у них извинения за эту страну и за это руководство. Слушайте, как вы относитесь к расследованию, которое ведется? А какое расследование? Вы что, считаете? Мы Если не знаем, главное как вы убийство думаете? сидит в Верховной Раде спикером, а вы считаете расследование? Все, я сказала все. Я понял вас. Спасибо. Я ему высказала. Маска с ним. Я знаю, что не покажу. Нет, именно покажу. Ну пусть покажет, да я не боюсь. Я устала бояться. Да. Расскажите, пожалуйста, для чего вы здесь сегодня и с какими чувствами пришли? Я сегодня лично пришел не как сепаратист, сразу говорили, чтобы они потом не обвиняли. Я украинец, люблю эту страну, но я люблю ту еще, которая занимала 9-е в мире и 6-е в Европе, как индустриальная держава. Ту Украину я люблю. А вот это, кто сейчас командует, это я не люблю. Я пришел положить цветы. Память людей, которые погибли просто ни за что. Потому что какие-то фанаты, они сожгли людей. И сейчас говорят, что что-то заминировали. Я говорю, давайте я распишусь, что я иду. То есть вас не пускают под предлогом того, что заминировали? Я участник боевых действий. Вот смотрите, медаль есть захиснику вітчизни. Наша украинская, подписана Кучмой. Не те сепаратистские. Я принимал участие в боевых действиях и в Эфиопии, во многих странах мира. Но то, что здесь происходит, ну это что, немцы пришли. Мой любимый герой, это Леонид Голиков, пионер. Он убил генерала, забрал портфель, с Москвы самолет прислали, там важные документы были. Ему дали героя при жизни. Но его первая обида была, когда фашист увидел звездочку, снял его, эту звездочку, растоптал в пыли, избил его в кровь пацана. И сейчас то же самое. Я говорю, давайте я распишусь. Я не боюсь там заливов мифических. В чем проблема? Просто подойти, положить цветочки и все. Как вы считаете, что на самом деле там не заминировано? Что это Я считаю, что нет. Это провокация Вы властей. понимаете, дело в том, что 100%. если готовились к такому мероприятию, конечно, боялись, что может пройти какая-то провокация, еще что-то. Неужели именно сейчас поступил сигнал о заминировании? Неужели до этого здание не проверялось? Но это надо быть очень наивным человеком, чтобы это поверить. А как вы думаете, с какой целью вас могут не пускать? Просто не пустить. Этот вопрос... Чтобы Турчинову там... Это, наверное, вопрос не к нам. Так что вы извините. Самое главное другое, что люди... А как вы считаете, ваш мэр Труханов поддерживает то, что вас сюда не пускают? Это его Этого я не инициатива? знаю. Этого я не знаю. Как это организовалось, до сих пор не могу понять. Но мне кажется, что вряд ли кого-то... Многие из одесситов голосовали за Труханова. Знаете почему? Только лишь бы не Гурвиц. И вот отсюда вся интрига идет. 1000%. И, скорее всего, сейчас Гурвиц мутится. Я коммунист до глубины души. И никакая власть меня не сделает другим. Я был коммунистом и буду. Хотя от коммунистов, может быть, я больше страдал. Вот помполит, это все. Надо было менять немножко ситуацию с властями. Но Советский Союз должен был быть.
И мы голосовали, 88% украинцев голосовали за сохранение в Союзе. А насколько ваши идеи, ваши мысли соответствуют тому, чего добивались куликовцы, которые погибли здесь? А чего не давай? Подождите, ребят, давайте Мне просто расскажите. Я не знаю, я Подождите, не был. кто здесь погиб? 2 мая. Люди гуляли с детьми. В здании сидели просто охранники этого здания. Просто сидели. Да, была палатка. Если эти ребята... Кому не мешали? Подожди, сидели в этой палатке, и они были в чем-то виновны, почему по закону их не привлечь к ответственности? Почему? А вот так вот расправиться? Хорошо, они погибли, но за что погибли те люди, которые просто здесь гуляли? 2 мая, Юра, Одесса, а мой сын? Одесса, Куликово поле, Одесса, сын Куликово... Нет, мой сын просто пострадал, его Одесса, побили. Куликово поле — это место, где всегда мы проводили все наши праздники. И вот это Куликово поле, оно повторилось с тем Куликовым полем. Только Если бы мой сын погиб тогда, все, я заканчиваю. я бы тут Коля, не это был. бессмысленно. Я бы их Это сам бес- лично перестрелял. это бессмысленно. Ваш сын, вы знаете его хорошо. Для чего он был здесь? Как он объяснял свое Он участие? проходил мимо, Он видел, что просто убивают гулял людей. здесь, И просто он мешался. гулял. А ему вот эти фанаты, так сказать, под голове надавали, он в синяках. То есть он в антимайдане не участвовал? Абсолютно. Нет, Абсолютно. антимайдан. Я же говорю, Куликово Это его поле здесь племянник. 2 мая, всегда мы отдыхаем. Мы всегда приходим после парада сюда. Люди гуляли, которые живут здесь в окрестности, с детками гуляли. И вот такое вот смести людей. Ну хорошо, были там какие-то люди, которые что-то были против. Мозги у них Так замерзли. привлеките их по закону. Может быть так? Понятно. Не знаю. А как, по-вашему, должна была поступить власть сегодня? Как все должно было происходить, чтобы было по-человечески? Так, чтобы все были довольны? Мне кажется, что особые проблемы пускать хотя бы по 10 человек, чтобы люди положили цветы, почтили память и ушли без всякой. Зачем накалять сейчас эту обстановку? Для чего? А помнишь, ходил Ну, один, для собирал цветы и нагло так Все, камуфляже, ребята, извините, собирал пусть- цветы и пусть бросал за будет забор. земля Это что? пухом Всем, кто погиб. Убиенным ни за что. Кто был виновен, их должны были по закону привлекать, но не таким образом. Никак не таким. Извините. Это коренное действие. Извините. Я вчера прочитал в газете, что разрешено именно Да, через рамку пройдем, георгиевских ленточек не надо, мы не взяли в ленточек. газете было, что свободный проход будет через рампу и никаких ограничений нет. Будут проверять, у кого подозрительная ноша или что там новое. Мы, безусловно, считаем то, что произошла трагедия гигантская, но хотелось бы вот понять, вы как одесситы, как вы считаете, от чего добивались люди, которые стояли на Куликовом поле, которые участвовали в этих движениях? Какие у них были цели, какие были лозунги? Ну вы прекрасно знаете, чего они добивались. Одни просто гуляли, а другие, может быть, выражали, Ну, то есть, какие мысли они выражали, какую позицию, чего они хотели, как вы считаете? не знаю. Ну, то есть вы добиваетесь, чтобы кто-то сказал из нас Нет, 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 присутствующих нет, мне о просто том, что интересно. это были сепаратисты? Нет, я так Там не были- считаю. Мы правды Во-первых, добиваемся, на самом деле. На самом деле мы хотим узнать, как. Мы хотим. Праздно довольны, Мы сейчас хотите еще раз говорим, мы считаем, что это трагедия. Да, Конечно. просто мы из Киева сразу говорим, да. Мы не знаем наверняка, да, какие были лозунги у этих людей. Мы что-то видели в интернете, мы что-то видели по телевизору, но вы это видели своими глазами, видели здесь часто. Вы знаете, чего они хотели, чего они хотели на самом деле. Мы видели прочь от детей Донбасса, лозунги были такие. Don't kill children of Donbass. Я сам майку такую здесь мне одели, я ходил. Это вот еще до 2 мая. Да, до того. Понятно. Вот эти А были какие лозунги. требования у них были к власти? Мир. Мир. Мир и русский Одесса язык. хочет мира. А вот, можно на камеру я скажу? Да, конечно. Никто не сделал для сепаратизма в Украине больше, чем Технобок, Фарион, Турчинов и Яценюк. Вместе взятые. Никто. Никакой Путин. Что Путин тут сделал бы? Вот эти вот 4 главных виновника. А на ваших глазах кто-нибудь высказывался за отделение там Одессы? Боже Региона упаси. Нет, от никто Украины? Боже ничего упаси. не говорил. Этого не Я было. приходила здесь, Этого не сидели было. пожилые люди. Я еще прошла и думаю, если бы мой папа был жив, участник войны, он бы тоже там сидел. Его тоже убили бы. Может быть, не дай бог. Да. Ну он Потому что он умер. Я до того. просто говорю, сидели в основном пожилые люди. Общались между собой. А теперь 2 года они не могут выяснить, Найти. кто сидит в тюрьме. Никто. Именно те, кто Куликовцы. Хоть один сидит из этих ультра... Вот неделю назад в СИЗО умер один куликовец, который сидит ни за что. Понимаете, сидит уже 2 года. Игорь. В воскресенье он умер, у него был сердечный приступ. И его А сколько ему лет? Ему, значит, он 69-го года. Фамилию не помните? Игорь точно, знаю, фамилию не помню. Понятно. А в чем его обвиняли? Нет, это не мой сын. Это не мой сын. В чем обвиняли Это его? не мой. Ну, их, как всех, обвиняют в сепаратизме, там других обвинений нет.
Вот все, которые сидят в СИЗО, ребята, которых судят в судах, они ничего доказать не могут, обвинений никаких не... Они предъявляют, но все под копирку, и они не без доказательств. Они их все равно держат, продлевают и продлевают и продлевают срок задержания, и в СИЗО уже 2 года держат. В СИЗО 2 года, где это видно? Понятно, то есть суд еще не вынес приговора, просто... Да, и их и не хотят отпускать, и эта власть их и не выпустит, ничего не могут А убийц сидеть. насильников отпускают. Они ходят тут, запугивают нас всех куликовцев. То есть, подождите, на улицах иногда бывают такие ситуации, когда вас обвиняют в чем-то прохожие, какие-то неизвестные, вот люди такие, скажем, радикалы какие-то, да? Ну вот прямо на улице я иду, ко мне не цепляют. Или здесь, У может меня быть, на лбу не может быть, написано, что я оскорбляли вас. Здесь, конечно. У меня на машине, на Шкоде, был флажок КПУ, Коммунистическая партия Украины. Мне поцарапали машину и хотели разбить еще стекло. Это что? Понятно. Так с партиями расправляются? Это в Европу идут? Вся Европа у нас сейчас коммунистическая. В день рождения Клары Цеткин 100 тысяч человек вышло на Это митинг убеждение, да, в Берлине. Это в Берлине. А у нас, я спросил их, что немцы захватили, что такое? Где фашисты? Бывают какие-нибудь эксцессы, когда вы приходите Постоянно сюда? эксцесс. Постоянно, каждое воскресенье эксцесс. Я хожу в суд, вот где судят наших ребят, для поддержки, для моральной. Чтобы поддержать их, чтобы они хоть нормальное лицо увидели, это. Постоянно эксцессы, собираются эти Азов, эти все молодцы, эти ребята, они нас обзывают, они нас бьют, они на нас плюют, избивают этих ребят. Что они вам говорят, как они вас обзывают? Мы сепаратисты, они на нас говорят, что мы фашисты, Они больше Украину любят, Мы чем фашисты. те, кто вложили в нее. Мы Я всю жизнь фашисты, на они нее нас положил. фашистами называют. Я Почему? работал за копейки в советском государстве. Ну, меня тогда уважали, я был капитан. Я был 3-й или какой-то капитан на судне, который утопил Нахимова. То есть меня лично начальник пароходца говорит, смотри, не утопи больше никого. Правда, судно уже поменялось, назвали Подольским тогда. Тогда мне платили мало, но меня уважали. А сейчас я прохожу, смотрит по судовой роли, капитан в отдельную комнату, он деньги пересчитает. Вот уважение ко мне. Я привожу деньги вам в страну, и они меня же пересчитывают, кажется, думают, прилипнет какая-то сотенка. Вы поснимайте эти А вы- лица, которые вы уже стоят моряк с с Западной Западной Украины, приезжали. 25 лет я пробыл вообще за территорией Украины. вам сейчас могу даже 25 пальцем лет. их прямо видно, Я и они семью, такие. в общем-то, потерял, и детей не очень воспитывал. Их уже заказали. 25 лет я работал на эту страну, приносил валюту, причем получая ничего. $100 в месяц капитан получал. Сейчас мне платят 15 тысяч долларов. И это считается нормально. Потому что капитана ценят. А эти у меня пересчитывают денежки. А вдруг на $100 лишних ты задекларировал? Если бы у вас была возможность обратиться сейчас к верховной власти, скажем, там, к президенту, да, или к премьер-министру, в связи с тем, что здесь происходит, что бы вы сказали, о чем бы попросили? Я бы сказал, то, что я вас не уважаю, это второе дело. Но я просил бы, первое, установить мир на Донбассе на любых условиях. Не надо говорить, что я там начал, не начал. Остановить. Вот я прошу остановить мир, а вот этих снять. То, что придут старички, такие как я, там бабушки, положат цветы, вам вреда не будет. Сколько можно? Вчера по телевизору рассказывали. Расскажите, что вам обещали и как получается, на самом деле. В прошлом году пускали с металлоискателем, обещали сегодня пускать с металлоискателем. И что? Сказали, что территория вся заминирована. Вся. Это не тупость. И как вы думаете, у вас получится пройти сегодня и положить цветы? Если до вечера постоим, то это получится. Но не на, Все нет, но построено не рассчитывать, на что лжи. люди подошли, Они лгут, подошла вы сотня людей, бьете, постояла президент немного и бьет, вся уйдет. власть лживая. Это просто неуважение к людям. Потому что люди пришли, хоть бы им объяснили, что будет где-то вечером, в 6 часов, 3 часа, или вообще не будет. Но это же безобразие. Это неуважение к народу, вы Если есть один понимаете? шанс, что там действительно есть взрывные устройства. Пусть придут и скажут, что будет, не будет, что там есть, что-то мы уже кончили, не кончили. Люди стоят как быдло, понимаете? И никто им ничего не говорит. Мало того, если здание заминировано, где отцепление здания? Я не вижу. А где работа взрывотехников? Нету никого там. Не вижу. Нам лапшу на уши вешают. Такое ощущение. То есть вроде мы... Нас просто не А для чего, считают. как вы считаете? Чтобы люди не прошли. Чтобы показали, что правда боятся. забыли своих погибших.
Ведь люди хотят правды. Мы хотим их помянуть, а нам не дают Какую возможности. угрозу вы можете представлять там? А никакой. Я по сравнению с таким коллективом. У меня кроме рук ничего нет. Я стоял милиция сделала возле 16-й школы и видел все, как это происходило. Видел, как падали люди, выкидывались, потому что от огня спасались. Их одни внизу добивали палками. Прям, даже в кадрах было, ползет перебинтованный, окровавленный молодой парень, а его палками бьют, а там сидят пленные, вот так вот. А в кадры еще попали моменты, когда некоторым помогали. Да, В том числе. вот То я есть майдановцы помогали только тоже. хотел сказать, одни помогали, одни добивали, вот я же говорю, а другие помогали. Тут такое творилось ужас. Говорят, официально, что они подожгли себя сами, это неправда, потому что тут они кидали бутылки, я же видел. А вот вы видели первые бутылки с чьей стороны полетели? Зажигательной смесью, как? Мне кажется, что первые бутылки полетели с той стороны. Со стороны Куликова? Да. Или со стороны Майдана? Мне кажется. Это получается 16-я школа там. Скажите, Такое вот, горе для вот это нашей вот столкновение, Украины. которое здесь происходило, да, на Куликовом поле 2 мая 2014 года. Там участвовали в основном одесситы против одесситов. Нет, когда привезли... Смотрите, приехали болельщики, тут день собралось очень много немецких. Потом приехали харьковские болельщики, фанаты. Они встали, покинули, какой же фанат станет, одновременно покинули стадион и примкнули, когда в городе началось. То, что в городе, я не буду говорить, потому что я там не был, не видел. А то, что здесь я видел, вот я рассказываю. Специально не делают, чтобы... Это глупо власть поступает. Я считаю, что нужно было пустить людей, люди спокойно бы положили, все сделать по-человечески. Вы и так спокойно, в общем-то, ведете себя в данный момент. Вы же видите, тут никто не... Просто люди пришли положить цветы. А, кстати, тут говорят, что какие-то противники собирались, Украины. Тут большинство не было за отделение Украины. Просто хотели большинство чтобы перемен и чтобы Украина дружила и с Россией, и с особенно Одесса. Вот я как одессит, меня больше всего беспокоит Одесса. Ведь Одесса, если будет нормально, когда она процветает, когда это же транзитный... Понятно, когда активно идет торговля, экономическое развитие. И тогда Одесса процветает, понимаете? И сразу... А какие были лозунги у куликовцев? Лозунги были разные. В основном просто не захотели подчиниться той хунте, которая сначала захватила власть. Потому что видели, что люди, те люди, которые захватили власть, они не будут делать то, что они обещают делать там на Майдане. Они просто видели этих людей, прослеживали их, И до чего мы сейчас и дожили. Понятно. Все бандиты, все убийцы ходят на свободе. А люди, которые были там, которых не добили, они сидят в СИЗО. Послушайте меня, если вы действительно хотите помочь, это не метод. Методы другие. Мы считаем, что вообще нет власти, которая чиста. Наверное, в принципе, такой не бывает. В Беларуси, наверное, есть такая власть. Может быть. Вот нам надо жить по-белорусски. Вот так вы и отметьте. Социализм по-белорусски. Вот как нам надо жить. И пусть пример берут, наша власть берет пример с Беларуси. Пусть берет. Но они тогда миллиарды накапливать не будут. Вот в чем дело. Хотите сказать, что там есть у вас канал? Перший казачка, надо посмотреть в интернете. Патриотический.
И вам разрешают все Только мы патриотизм показывать? понимаем не так, как его понимают националисты. И вам разрешают Я же показывать? лже-патриоты. Вон они ходят за деньги. Нет, они могут быть очень искренними, они могут быть не за деньги. Это дураку ясно. Дураку ясно, тут не надо мозгов иметь, чтобы это... Нет, люди не умирают за 2 гектара земли. Среди националистов много по-настоящему искренних людей. У них просто такая позиция. Ну и что, за 2 года они не заметили, что там хуже и хуже? Если они Неужели не националисты, видно, а? чего они эту власть не Мы выкидывают просто, с знаете, Киева? вот как считаем, да, что если ты националист, то ты ценишь свою нацию. Соответственно, ты хочешь, чтобы Не, украинцев ну было нации больше, никто да? против нации не говорит. Да. Чтобы украинцы жили богаче, чтобы их стало Конечно, больше. но обязательно. Где заводы, где стройка, Точно, где что? точно. Ну где оно Но все? это наша позиция, мы здесь как журналисты. Так что мы слушаем вас. Религия тут в стороне. Проявление отвратителя. В любом проявлении. Русские, где вы видели голландца, который говорит, мы голландцы, number one. Нет. Никто не кичится, все просто живут и уважают интересы друг друга. Здесь это специально разожгли. Ну, конечно, специально. Понимаете, Как? но на меня 25-й кадр с Америки, из Брюсселя не действует. В прошлом году пускали с металлоискателем, обещали сегодня пускать с металлоискателем. Ну и что? Сказали, что территория вся заминирована. Вся. Это не тупость. И как вы думаете, у вас получится пройти сегодня и положить цветы? Если до вечера постоим, то это получится. Но не на, Всё нет, но не построено на рассчитывать, что лжи. люди подошли, Они лгут, подошла вы сотня людей, бьете, постояла президент немного и бьет, вся уйдет. власть лживая. Это просто неуважение к людям. Потому что люди пришли, хоть бы им объяснили, что будет где-то вечером, в 6 часов, 3 часа, или вообще не будет. Но это же безобразие. А Это если неуважение к народу, вы Если есть один понимаете? шанс, что там действительно есть взрывные устройства. Пусть придут и скажут, что будет, не будет, что там есть, что-то мы уже кончили, не кончили. Люди стоят как быдло, понимаете? А никто им ничего не говорит. Мало того, если здание заминировано, где отцепление здания? Я не вижу. Где работа взрывотехников? Нету никого там. Не вижу. Нам лапшу на уши вешают. Такое ощущение. То есть вроде мы... Нас просто не А для чего, считают. как вы считаете? Чтобы Мы туда не люди... прошли. Чтобы показали, что правда эти боятся. забыли своих погибших. Мы не Ведь забыли. люди хотят Мы правды. свое горе и боль. Мы хотим их помянуть, а нам не дают А какую возможности. угрозу вы можете представлять там? А никакое. Я по сравнению с таким коллективом. У меня кроме рук ничего нет. Я стоял на милиция сделала возле 16-й школы и видел все, как это происходило. Видел, как падали люди, выкидывались, потому что от огня спасались. Их одни внизу добивали палками. Прям, даже в кадрах было, ползет перебинтованный, окровавленный молодой парень, а его палками бьют. А там сидят пленные, вот так вот. А в Потом кадр еще попали моменты, когда некоторым помогали. Да, В том числе. вот То я есть что-то майдановцы помогали только тоже. хотел сказать, одни помогали, одни добивали, вот я же говорю, а другие помогали. Тут такое творилось ужас. Официально, что они подожгли себя сами, это неправда, потому что тут они кидали бутылки, я же видел. А вот вы видели первые бутылки с чьей стороны полетели? Зажигательной смесью, как? Мне кажется, что первые бутылки полетели с той стороны. Со стороны Куликова? Да. Или со стороны Майдана? Мне кажется. Это получается 16-я школа там. Скажите, Такое вот, горе для вот это нашей вот столкновение, которое здесь происходило, да, на Куликовом поле 2 мая 2014 года. Там участвовали в основном одесситы против одесситов. Нет, это привезли... 16. Приехали болельщики, тут день собралось очень много неместных. Потом приехали харьковские болельщики, фанаты. Они
СИЗО 2 года. Где это видно? Понятно, то есть суд еще не вынес приговора, просто... Да, и их и не хотят отпускать, и эта власть их и не выпустит, ничего не могут. А убийц сидеть. насильников отпускают. Они ходят тут, запугивают нас всех куликовцев. То есть, подождите, на улицах иногда бывают такие ситуации, когда вас обвиняют в чем-то прохожие какие-то неизвестные? Вот люди такие, скажем, радикалы какие-то, да? Ну вот прямо на улице я иду, ко мне не цепляют. Или здесь, может У меня быть, на лбу не написано, может быть, что оскорбляли вас? Здесь, конечно. У меня на машине, на Шкоде, был флажок КПУ, Коммунистическая партия Украины. Мне поцарапали машину и хотели разбить еще стекло. Это что? Так с партиями расправляются? Это в Европу идут? Вся Европа у нас сейчас коммунистическая. В день рождения Клары Цеткин 100 тысяч человек вышло на митинг в Берлине. Это в Берлине. А у нас, я спросил их, что немцы захватили, что такое? Где фашисты? Бывают какие-нибудь эксцессы, когда вы приходите Постоянно сюда? эксцесс. Постоянно, каждое воскресенье эксцесс. Я хожу в суд, вот где судят наших ребят, для поддержки, для моральной. Чтобы поддержать их, чтобы они хоть нормальное лицо увидели, постоянно эксцессы, собираются эти Азов, эти все молодцы, эти ребята, они нас обзывают, они нас бьют, они на нас плюют, избивают этих ребят. Что они вам говорят, как они вас обзывают? Мы сепаратисты, они на нас говорят, что мы фашисты, Они больше Украину любят, мы чем фашисты. те, кто вложили в нее. Мы Я всю жизнь фашисты, на нее они нас положил. фашистами называют. Я Почему? работал за копейки в советском государстве. Но меня тогда уважали, я был капитан. Я был третий или какой-то капитан на судне, который утопил Нахимова. То есть меня лично начальник пароходца говорит, смотри, не утопи больше никого. Правда, судно уже поменялось, назвали Подольский. Тогда мне платили мало, но меня уважали. А сейчас я прохожу, смотрит по судовой роли, капитан в отдельную комнату, он деньги пересчитает. Вот уважение ко мне. Я привожу деньги вам в страну, и они меня же пересчитывают, каждый. Думают, прилипнет какая-то сотенка. Вы поснимайте эти лица, которые уже стоят с Западной Украины, поприезжали. 25 лет я пробыл вообще за территорией Украины. 25 лет. Я и семью, в общем-то, потерял, и детей не очень воспитывал. 25 лет я работал на эту страну, приносил валюту, причем получая ничего. $100 в месяц капитан получал. Сейчас мне платят 15 тысяч долларов. И это считается нормально. Потому что капитана ценят. А эти у меня пересчитывают денежки. А вдруг на $100 лишних ты задекларировал? Если бы у вас была возможность обратиться сейчас к верховной власти, скажем, там, президенту, да, или премьер-министру, в связи с тем, что здесь происходит, что бы вы сказали, о чем бы попросили? Я бы сказал, то, что я вас не уважаю, это второе дело. Но я просил бы, первое, установить мир на Донбассе на любых условиях. Не надо говорить, что я там начал, не начал. Остановить. Вот я прошу остановить мир, а вот этих снять. То, что придут старички, такие как я, там бабушка, положат цветы, вам вреда не будет. Сколько можно? Вчера по телевизору рассказывали. Расскажите, что вам обещали и как получается, на самом деле. Если эти ребята, сидели в этой палатке, и они были в чем-то виновны, почему по закону их не привлечь к ответственности? Почему? А вот так вот расправиться? Никто не сделал для сепаратизма в Украине больше, чем Техный Бог, Фарион, Турчинов и Яценюк. Вместе взятых. Никто, никакой Путин. Что Путин тут сделал бы? Где вы видели голландца, который сказал, мы голландцы, number one? Нет. Никто не кичится, все просто живут и уважают интересы друг друга. Здесь это специально разожгли. Ну, конечно, специально. Понимаете, но на меня 25-й кадр с Америки, из Брюсселя не действует. Если бы мой сын погиб тогда, все, я заканчиваю. Я бы тут не был. Я бы их сам лично перестрелял. А со скольки вы уже здесь? Я с 9. С 9. И что, обещали, что будет? 10, говорили 8, а то сказали в 10. Запутали. А сейчас сказали, можете и не ждать. Получается, что мы люди второго сорта. С нами никто не считается, наше мнение не считают.
Скажите, а с какими чувствами здесь сегодня? Что Я вы хотели выразить? Я выразить, я поклониться ребятам, нашим героям, вы понимаете? Настоящим ребятам, которые не за 2 гектара земли воюют. Понимаете? Вот что я хотела выразить. Поклониться, попросить у них извинения за эту страну и за это руководство. Скажите, как вы относитесь к расследованию, которое ведется? А какое расследование? Вы что, считаете? Мы не Если знаем, главный как вы убийца думаете? сидит в Верховной Раде спикером, а вы считаете расследование? Все, я сказала все. Я понял вас. Спасибо. Я ему высказала. Машка с ним. Я знаю, что не покажет. Нет, именно покажет. Ну пусть покажет, да я не боюсь. Я устала бояться. Да. Расскажите, пожалуйста, для чего вы здесь сегодня и с какими чувствами пришли? Я сегодня лично пришел не как сепаратист, сразу говорю, чтобы они потом не обвиняли. Я украинец, люблю эту страну, но я люблю ту еще, которая занимала 9-е в мире и 6-е в Европе, как индустриальная держава. Ту Украину я люблю. А вот это, кто сейчас командует, это я не люблю. Я пришел положить цветы. Память людей, которые погибли просто ни за что. Потому что какие-то фанаты, они сожгли людей. И сейчас говорят, что что-то заминировали. Я говорю, давайте я распишусь, что я иду. То есть вас не пускают под предлогом того, что заминировали? Я участник боевых действий. Вот смотрите, медаль есть захиснику вітчизни. Наша украинская, подписана Кучмой. Не те сепаратистская. Я принимал участие в боевых действиях и в Эфиопии, во многих странах мира. Но то, что здесь происходит, ну это что, немцы пришли. Мой любимый герой, это Леонид Голиков, пионер. Он убил генерала, забрал портфель, с Москвы самолет прислали, там важные документы были. Ему дали героя при жизни. Но его первая обида была, когда фашист увидел звездочку, снял его, эту звездочку, растоптал в пыли и сбил его в кровь пацана. И сейчас то же самое. Я говорю, давайте я распишусь. Я не боюсь там хлебов мифических. В чем проблема? Просто подойти, положить цветочки и все. Как вы считаете? Вы считаете, что на самом деле там не заминировано? Что это я считаю, что нет. Это провокация властей. Вы понимаете, дело в том, что если готовились к такому мероприятию, конечно, боялись, что может пройти какая-то провокация, еще что-то. Неужели именно сейчас поступил сигнал о заминировании? Неужели до этого здание не проверялось? Ну, это надо быть очень наивным человеком, чтобы это поверить. А как вы думаете, с какой целью вас могут не пускать? Просто не пустить. Этот вопрос... Чтобы Турчинову там... Это, наверное, вопрос не к нам. Так что вы извините. Самое главное другое, что люди... А как вы считаете, ваш мэр Труханов поддерживает то, что вас сюда не пускают? Это его этого я не инициатива? знаю. Этого я не знаю. Как это организовалось, до сих пор не могу понять. Мне кажется, что вряд ли кого-то... Многие из одесситов голосовали за Труханова. Знаете почему? Только лишь бы не Гурвиц. И вот отсюда вся интрига идет. 1000%. И, скорее всего, сейчас Гурвиц мутится. Я коммунист до глубины души. И никакая власть меня не сделает другим. Я был коммунистом и буду. Хотя от коммунистов, может быть, я больше и страдал. Вот помполит, это все. Надо было менять немножко ситуацию с властями. Но Советский Союз должен был быть. И мы голосовали, 88% украинцев голосовали за сохранение в Союзе. А насколько ваши идеи, ваши мысли соответствуют тому, чего добивались куликовцы, которые погибли здесь? А чего не добивают? Подождите, ребят, давайте не просто расскажите. Я не знаю, я не был. Кто здесь погиб? 2 мая. Люди гуляли с детьми. В здании сидели просто охранники этого здания. Просто сидели. Да, была палатка. Если эти ребята... Кому не мешали? Подожди, сидели в этой палатке, и они были в чем-то виновны, почему по закону их не привлечь к ответственности? Почему? А вот так вот расправиться? Хорошо, они погибли, но за что погибли те люди, которые просто здесь гуляли? 2 мая, Одесса, Юра, а мой сын? Одесса, Куликово поле, Одесса, Куликово... Нет, мой сын просто пострадал, его Одесса, побили. Куликово поле — это место, где всегда мы проводили все наши праздники. И вот это Куликово поле, оно повторилось с тем Куликовым полем. Только если бы мой сын погиб тогда, все, я заканчиваю. Я бы тут не был. Я бы их сам лично перестрелял. Ваш сын, вы знаете его хорошо. Для чего он был здесь? Как он объяснял свое участие? Он проходил мимо, видел, что убивают людей. И он мешался. А ему вот эти фанаты, так сказать, под голове надавали, он в синяках. То есть он в антимайдане не участвовал? Абсолютно. Нет, абсолютно. Антимайдан. Я же говорю, Куликово это поле здесь 2 мая, всегда мы отдыхаем. Мы всегда приходим после парада сюда. Люди гуляли, которые живут здесь в окрестности, с детками гуляли. И вот такое вот смести людей. Ну хорошо.
хорошо, были там какие-то люди, которые что-то были против. Так привлеките их по закону. Может быть так? Понятно. Не знаю. А как, по-вашему, должна была поступить власть сегодня? Как все должно было происходить, чтобы было по-человечески? Так, чтобы все были довольны? Мне кажется, что особые проблемы пускать хотя бы по 10 человек, чтобы люди положили цветы, почтили память и ушли без всякой. Зачем накалять сейчас эту обстановку? А помнишь, ходил один, собирал цветы и нагло так все, ребята, извините, собирал цветы и бросал за забор. Это что? Всем, кто погиб. Убиенным ни за что. Кто был виновен, их должны были по закону привлекать, но не таким образом. Никак не таким. Извините. Это коренное действие. Извините. Я вчера прочитал в газете, что разрешено именно. Да, через рамку пройдем, георгиевский ленточек не надо, мы не взяли ленточек. В газете было, что свободный проход будет через рампу и никаких ограничений нет. Будут проверять, у кого подозрительная ноша или что там новое. Мы, безусловно, считаем, что произошла трагедия гигантская, но хотелось бы понять, вы как одесситы, как вы считаете, от чего добивались люди, которые стояли на Куликовом поле, которые участвовали в этих движениях? Какие у них были цели, какие были лозунги? Ну, вы прекрасно знаете, чего они добивались. Одни просто гуляли, а другие, может быть, выражали... Ну, то есть, какие мысли они выражали? Какую позицию? Чего они хотели, как вы считаете? Не знаю. Ну, то есть вы добиваетесь, чтобы кто-то сказал из наших присутствующих о том, что это были сепаратисты? Нет, я так мы правды добиваемся, на самом деле. На самом деле мы хотим узнать, как. Мы сейчас еще раз говорим, мы считаем, что это трагедия. Да, Конечно. Просто мы из Киева сразу говорим, да, мы не знаем наверняка, да, какие были лозунги у этих людей. Мы что-то видели в интернете, мы что-то видели по телевизору, но вы это видели своими глазами, видели здесь часто. Вы знаете, чего они хотели, они хотели на самом деле. Мы видели прочь от детей Донбасса, лозунги были такие. Don't kill children of Donbass. Я сам майку такую здесь мне одели, я ходил. Это вот еще до 2 мая? Да, до того. Понятно. Вот эти были. Какие требования у них были к власти? Мир. Мир и русский язык. Хочет мира. А вот можно на камеру я скажу? Да, конечно. Никто не сделал для сепаратизма в Украине больше, чем Технобок, Фарион, Турчинов и Яценюк. Вместе взятые. Никто, никакой Путин. Что Путин тут сделал бы? Вот эти вот 4 главных виновника. А на ваших глазах кто-нибудь высказывался за отделение там Одессы? Боже мой. Нет, никто Боже ничего не говорил. Этого не было. Я приходила здесь, Этого сидели пожилые люди. Я еще прошла и думаю, если бы мой папа был жив, участник войны, он бы тоже там сидел. Его тоже убили бы. Может быть, не дай бог. Да. Но он умер. Я до того. просто говорю, сидели в основном пожилые люди. Общались между собой. А теперь 2 года они не могут выяснить. Найти. Кто сидит в тюрьме? Никто. Именно те, кто Куликовский. Хоть один сидит из этих ультра... Вот неделю назад в СИЗО умер один куликовец, который сидит ни за что. Понимаете, сидит уже 2 года. Игорь. В воскресенье он умер, у него был сердечный приступ. А сколько ему лет? Ему, значит, он 69-го года. Фамилию не помните? Игорь точно, знаю, фамилию не помню. Понятно. А в чем его обвиняли? Это ваш сын, да? Нет, это не мой сын. Это не мой сын. В чем обвиняли его? Ну, их как всех обвиняют сепаратизм, там других обвинений нет. Вот все, которые сидят в СИЗО, ребята, которых судят в судах, они ничего доказать не могут. Обвинений никаких не... Они предъявляют, но все под копирку, и они не без доказательств. Они их все равно держат, продлевают и продлевают и продлевают срок задержания, и в СИЗО уже 2 года держат.